Посмотрите, пожалуйста, насколько интересна эта работа. Во-первых, она выполнена не только маслом, но и темперой. Я хочу обратить ваше внимание, вот вам сегодня не повезло. Повезло тем, что вот нет такого интенсивного дождя, но очень не повезло, что нет солнца. Потому что при вспышке солнца я бы вам просто показала этот эффект, который, к сожалению, не могу сделать сейчас. Дело в том, что вот эти вот краски, это пигменты Андрея Андреевича Телантовские, он их очень часто использовал, они фосфорицируют. И ощущение Интенсивнейшего света. Ощущение такое, что краска она сама парит в воздухе. Ощущение какого-то ореола. Совершенно удивительное свойство а с... этих красок. А если спешка если как бы свят? Ну, по попробовать можно. У кого вспышка?